У нас тут небольшой костерочек совсем. И тут из леса появляется главный лесоруб, который несет нам просто на месяц вперед порцию дровишек. О, сломали. Сломали. Готовимся, падает. Как страшно было. Не туда. Сушину нашли. Пытаются завалить. Да, вы жесткие типы. Прям на меня. Так, она может туда сыграть. Ну, чисто пилой подцепить. Я ее положу. Типа назад потащить. У тебя веревка есть. Она на суку зависла. Знатоки леса. Сейчас вот так расшатаем ее нахрен. Михан, отойди лучше. Вот, да. О, смотри, Ванька, отсюда кадр прикольный, как она видит. Берите веревку, подвязывайте вот здесь и вытаскивайте ее. Не пилой, веревкой. У тебя же веревка длинная там была. Пила очень короткая. А где веревка длинная? Ну ты дрова приносил. А? Ты дрова приносил веревкой. С какого? Я этой. А, ты пилой приносил? Фу, она, да, тут. Вот, отходи. Страшно. Не твоя. Че, ты назад ее тащи. Не в бок, а назад. Оп. Во. Все, все, все. Оп. Почти. Она там верхушка сломается просто в какой-то момент. Страшные вещи. За самый низ ее бери, да. Вот. И бросайте, отпускайте. Она не упала. Чтоб это... Чуть-чуть осталось. Вот я тебе говорю, выпустим, она хоть зацепится. Зубами. Вот так. Что творят-то хулиганы? Ты где ты тут? Не надо, чуть-чуть. Четко. Теперь у нас есть сидушка. Какой ужас вы рассказываете? Нас встали.